Привет, с вами белорусский урбанист, мы в Варшаве, и сейчас я хочу вам показать варшавское метро, которое, возможно, по схеме похоже на Минский, но на самом деле совершенно не похоже. Что можно вообще принять в их области обслуживания метрополитена, какая это система, сейчас вам все расскажу, погнали! Вот такой нас вход ожидает в новую красную вторую линию варшавского метрополитена. В виде буквы М. Такой стилизован вход. И так, здесь есть вообще... здесь лифт, наверное, да? Да, конечно, там дальше. Да. Насколько я понял, что в новой линии полностью все безбарьерно сделано. Сейчас, может, пойдем проверим лифт. Так, лифт работает, поэтому расчет все работает, и это хорошо. Полная безбарьерность, как видите, для слепых везде есть, как навигация, так и везде надписи. В этом плане нам до них далеко. Так, на всех станциях метро бесплатные туалеты, тоже в числе для инвалидов. И такие турникеты. У меня вот, например, суточный билет, то есть здесь пересадочная система, минутные суточные билеты, есть карточки. И сейчас мы провализируемся, выскакивает билет, и никто не бьет по бокам. Здесь на открытие створок, а не на закрытие, турникеты. На всех станциях, вот примерно там, где должны останавливаться двери, название станции, так, чтобы можно было видеть, да, и на новых станциях в основном никакого там супер личного дизайна на каждой станции, просто вот на пластиковых панелях так по-дизайнерски написано название станции, и все. Еще одно преимущество перед Минском: здесь показывает, сколько времени осталось до прибытия поезда, модель поезда показана, поэтому есть чему поучиться. Вот система скоростного транспорта Варшавы, то есть есть трамваи, есть вот эта вот городская электричка, и есть две линии метро. Поэтому у нас есть только метро в Минске. Городская электричка работает плохо, трамваи работают вообще очень плохо. Поэтому выделенных таких существенно скоростных автобусов у нас нет. Поэтому есть чему поучиться у страны соседки. Надо развивать грамотно все виды транспорта, не только метрополитен. Контактный рельс в варшавском метро с другой стороны. Так я предполагаю, что если человек, по крайней мере, падает на рельсы, то здесь вот он за ток не зацепится. На новой линии весь подтвержденный состав — это современные поезда Siemens. И также на старой линии они в достаточном количестве, произведены недавно. На синей ветке, если мне память не изменяет, цепка по 7 вагонов, тогда как в Минске 5 вагонов. Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M1. Next station. Про Siemens поезд хороший, современный, сдвижные двери, очень просторный, комфортный салон. И вообще, чтобы вы знали, тот самый легендарный поезд Москва был частично заимствованы основные идеи из Siemens, которые хотели поставлять вначале в Москву. Именно этой примерно конфигурации. Это станция стадион Народовый, там где Польский национальный стадион. И смотрите, что получается. Здесь аж 4 колеи. Почему такая ситуация? Довольно широкий, много переходов между путями. Эксплуатируется только 2. Почему? Потому что здесь действующая красная линия. Здесь же будет готовиться вилочное ответвление станции метро. И пока что лишние пути используют просто как отстой для поездов. Станция метро
Народного стадиона. Это большой ТПУ, то есть здесь будет потом новая линия, то есть с пересечения линии. Здесь еще станция городской электрички и другие виды транспорта. Это будет, наверное, один из самых крупных ТПУ Варшавы. Вход на конечной станции, когда все освещается, когда нету таких темных участков в городе, да, то это всегда играет на безопасность. Мне очень нравится, как это все выглядит. Логотип метро тоже очень нравится. Красотища. Это недавно построенная станция на первой линии, находится в самом центре. Так и называется центром, рядом с Сталинской высоткой. И здесь, как видите, береговая платформа, а не островная, как на Пролетарской, Первомайской, да? Выход на правый бок, то есть. И достаточно популярная, естественно, станция. Здесь еще на серединном этаже устроили небольшой торговый центр, подземный паркинг наверху. Все, как завещал Юрий Михайлович Лужков. Я, конечно, шучу, здесь не настолько все трагично, но смотрите, просто действительно много таких небольших магазинов, киосков. Однако они не мешают. Они не мешают вообще пассажиротрафику, ничему. Все сделано достаточно разумно. Почему еще и торговлю не улучшить, да? Как-то так. И сейчас мы с вами видим с одной стороны старый, вот напротив старый поезд Alstom, а с этой стороны новенький Siemens. С виду тоже с виду неприметная станция, однако это Швентошистская станция, если я правильно называю. Это уже тоже импортный вагон производства французского Alstom. Возможно, вы знаете эту фирму. Их тут тоже достаточно много, однако сейчас все больше закупает немецкий Siemens. Этот вагон, этот состав не имеет сочленения между вагонами и гармошкой именно, то есть нету проходов. Однако тоже состав достаточно тихий и хорошо разгоняется, внутри комфортно, тоже сдвижные двери, все по современным стандартам. Сейчас я вам покажу мордашку. Подошли к Швентошистской с другой стороны, с красной линии. Возможно, я пошел не в ту сторону, поэтому переход был настолько долгим. Я так понимаю, что он есть и ближе, но вот так сделали. И самое интересное, что на переходе между станциями все равно надо пробивать билетик, либо карточку. Почему? Потому что здесь почасовая, повременная поездка. Здесь действительно пересадочная система. Вообще пересадочная модель, смотрите, как интересно, да? Она предполагает то, что буду стараться сделать более правильные пересадочные узлы, более короткие маршруты. Поэтому я за такую модель транспорта, пересадочную, временную, если ее делают по уму. Ну, вот такая же станция, только на линии красная, Швентошистская. Уже более новая. Вот так. На каждой станции есть подробная схема с выходами, с нумерациями выходов, с пересадками, да, и оно еще наложено на карту местности, чтобы понять, куда выходить. Это хорошо. Этого нам тоже не хватает. Станция Плотска, если я не ошибся с названием. Это более новая станция, их открыли тоже недавно. Ну, на второй линии все станции новые, но это одна из последних. Здесь уже какое-то свое оформление. Посмотрите, как круто неоном сделали название. За это реально респект. Вот. Потом лавочки тоже такие мраморные, хорошие. Все вот из очень хороших высококачественных материалов. Ну вот видно, что в отличие от третьей линии в некоторых местах не заколхожено. Все сделано очень построено качественно. Очередная новая станция Варшавского метрополитена. И смотрите, как сделали с помощью таких белых
кругов, да, с цветом. Очень дневной свет, классный, вентиляцию под эти круги спрятали. И очередной логотип из неона. Очень красиво и круто смотрится неон. Реально, очень круто. Последняя станция на данный момент новой линии. Очень круто сделано. Очень крутой дизайн. Я думаю, что он стоил недорого. Здесь нету кучи гранита, там стекла или чего-то. Достаточно обычная панель. Ну вы посмотрите, как все смотрится по-космическому. Это реально космос. Ну или вы со мной не согласны. Но вот это вот космос. Это очень красиво. И в сочетании с футуристичными Сименсами. Ну что, разве это не будущее, не 2020-е? Это 2020-е. Первая линия довольно стандартно, они выглядят все. И что сказать, ничего лишнего. Самое интересное, что изгиб станции повторяет, то есть изгиб туннеля, если надо. Чаще всего это станции мелкого заложения, наверху над ними еще есть паркинг. Номерные такие же поезда, как у нас, однако модернизированные, как вы слышите, они едут на асинхронных двигателях современных, и они более бесшумные. Короче, старые поезда здесь тоже не оставили на самотек. Мало того, что большинство станций маломобильные, то здесь в поездах, на станциях, везде, я даже в поездах видел обычных, не только метро, есть дефибрилляторы на случай, если у кого-то приступ сердца. То есть человеку быстро смогут оказать помощь. Думали ли об этом у нас? Ну, как видите,